И в продолжение темы. В России по поручению президента в каждом регионе разрабатывают межведомственную программу «Плавание для всех». Она предусматривает строительство бассейнов в муниципалитетах и обучение детей плаванию в рамках образовательной программы. О том, как и когда в Башкортостане на практике заработает этот проект, специальный репортаж Алексея Медведева. Совсем недавно Аслан Курамшин боялся заходить в воду. Теперь уверенно плавает и брасом, и кролем, и на спине. Этому мальчик научился в секции спортивного плавания. К нам в класс пришли тренера и пригласили нас учиться в эту секцию. Сколько занимаешься? Уже 3 месяца занимаюсь и очень хорошо плаваю. Сегодня плавание не входит в обязательную школьную программу. Однако по поручению президента страны этот вид спорта должен быть доступен и детям, и взрослым. В некоторых регионах России начали разрабатывать собственные программы. Башкортостан не исключение. Возможности внедрения такой программы в республике еще в апреле Ради Хабиров обсудил с президентом Российской Федерации плавания. Речь шла о создании целой инфраструктуры для массовых занятий спортом. Владимир Сальников предложил организовать обучение для школьников и подростков. Руководитель республики эту идею поддержал и дал соответствующее поручение Минспорту региона. Я считаю, что мы готовы для внедрения этой программы в тех регионах, где есть интерес, где есть политическая воля, прежде всего. И она предусматривает, конечно, в дальнейшем обязательное строительство спортсооружений при школах. Я думаю, не останутся в стороне существующие спортсооружения, бассейны. Сегодня работа над проектом «Всеобуч» по плаванию идет в республике полным ходом. Цель программы – научить каждого жителя жизненно необходимым навыкам плавания, умению держаться на воде без вспомогательных средств. Плавать-то надо уметь. Еще древние греки говорили, что человек должен одинаково хорошо плавать и ходить. Чтобы легкие начали развиваться, стали сильнее, это надо, это связано еще с физиологией. Поэтому я считаю, минимально это где-то, наверное, месяц, чтобы у ребенка закрепились навыки. Известная российская пловчиха, паралимпийская чемпионка Оксана Савченко поясняет, что в первую очередь учить плавать планируют детей и работающих взрослых. Причем обучение сотрудников будет проходить за счет работодателя. Школьная программа рассчитана на 24 часа. Я думаю, программа для взрослых это тоже будет такая же 24-часовая программа. Просто здесь для школьников больше часов уделено на теорию и чуть-чуть поменьше на практику. А для взрослого населения, я так думаю, все-таки уже практика будет побольше. Программа «Всеобуч» по плаванию была запущена в 2016 году. За это время ее уже реализовали в нескольких районах, рассказывают в Министерстве образования республики. Финансирование, как правило, происходит из муниципального бюджета, организованный подвоз школьников на автобусе. А бассейны находятся либо в самой школе, либо в непосредственной близости от нее. В Учелинском районе у нас очень хорошо это выстроено. То есть туда привозят конкретно детей, там 3-м уроком на плавание, то есть их обучают. С сентября этого года учебного 19-20 планируется запускать вот именно «Всеобуч» по плаванию. В Кушнаренковском районе у них очень хорошо также это выстроено, и у них прям доступ до бассейна 50 метров между школами. Попытка запустить проект была и в Уфе. Еще в 2013 году программа начала работать в педагогическом университете на грантовой основе. По ней тогда плаванию обучили 100 студентов. Были выбраны те, которые уже либо тонули, либо был какой-то неприятный опыт обучения плаванию, и поэтому были сформированы 4 группы по 20 человек, которые занимались в течение месяца с тренером. Это составляло как раз трудоемкость 20 часов. Занятия были как в зале, на суше, так и в бассейне. Но грант был исчерпан, и программа «Всеобуч» была завершена. Теперь полученный опыт применен для реализации такого проекта в Уфе и по всей республике. По словам исполнительного директора Федерации плавания Башкортостана, программу осталось только внедрить. Для этого нужны молодые специалисты. Одна из проблем – это финансирование всего этого проекта на самом деле. И вторая проблема – кадры. Кто будет обучать детей плаванию? И кто будет доставлять детей от учебы, от места жительства до бассейнов и обратно. В регионе средняя стоимость разового посещения бассейна для взрослого человека составляет от 200 до 400 рублей. Для льготной категории граждан предусмотрены скидки. Так, студенты и пенсионеры платят от 100 до 200 рублей. Примерно такая же цена за одно занятие в спортивной секции для школьников – 150-250 рублей. Согласно официальной статистике, сегодня 78% учеников посещают дополнительные занятия. В республике 12 тысяч школьников ходят
спортивные секции по плаванию. А если такие уроки станут обязательными и будут введены в учебную программу, то число спортсменов может увеличиться в 2 и даже в 3 раза, считают в региональной федерации плавания. Сегодня в Уфе подобный опыт имеют лишь несколько вузов и школ. Так, например, в Аграрном университете уроки физкультуры проходят в бассейне. У нас были одногруппники, которые совсем не умели плавать, и буквально за 3-4 месяца их научили. Самое тяжелое было научиться правильно дышать. То есть вдох-выдох. Я столько воды напилась, пока училась. У меня вот все, нос, глаза, все было в воде. Но сейчас я уже привыкла и уже чувствую себя очень уверенно в воде. Главная цель таких программ – профилактика несчастных случаев на воде. Только в 2018-м в республике утонули 4 ребенка. В этом году купальный сезон еще не начался, но уже есть погибший взрослый. С июня сотрудники МЧС республики будут проводить акцию «Научись плавать». Обучение плавать будут проводить в детских оздоровительных лагерях, а также при школьных лагерях по договорам, которые они осуществляют с бассейнами, которые находятся в городах. Программа «Всеобуч по плаванию» также предусматривает и строительство бассейнов в муниципальных образованиях. По данным Минспорта, всего в республике функционирует 71 плавательный спортивный комплекс. В этом году планируется построить бассейны в 6 районах республики и еще один в Уфе, в микрорайоне Инорс. Алексей Медведев, Александр Соболев, Рустам Лукманов, Азамат Ахмадишин. Вести, Башкортостан.